действительно две прекрасные команды, два коллектива. И я не почувствовал разницы, потому что оба коллектива любят футбол, прекрасно чувствуют футбол, друг к другу толерантно и по принципам фаерплей относятся. Я уверен, что мне даже где-то больше понравилось играть за журналистов, потому что э, многих из них я давно знаю, с многими удавалось играть. Прекрасное начало, прекрасная хорошая традиция. Уверен, что у нас еще будут такие возможности, обязательно регулярные. Но я бы хотел даже сказать о том, чтобы делать турниры там, четырех команд, пригласить. У нас есть прекрасная команда «Ультрас», прекрасная команда ребят воина Фото», которые сейчас выздоравливают рядом с нами и сюда ходят тренироваться. Мы обязательно сделаем такой турнир четырех, в котором еще раз попробуем доказать, что журналисты сильнее команды «ФФУ». Я, я хочу еще раз сказать, что День спортивной журналистики – это самое главное э, общение между я коллегами. Я и да, возможно, я всем я а, я почувствовать я себя не только журналистом, но и футболистом. Спасибо.